Одесский Национальный экономический университет является одним из ведущих и старейших экономических вузов Украины. Основан он в 1921 году в здании, где раньше размещалось Одесское имени императора Николая I коммерческое училище. Сегодня Одесский Национальный экономический университет один из самых популярных вузов Украины. Почему? Об этом мы узнаем, побывав на дне открытых дверей. Одесский национальный экономический университет сегодня проводит День открытых дверей. Цель нашего мероприятия – это прежде всего познакомить будущих студентов со специальностями, которые они могут выбрать, и познакомиться с условиями обучения в нашем университете. Преподаватели, профессорско-преподавательский состав нашего университета будет рассказывать о будущих специальностях, о будущем э, трудоустройстве, о особенностях обучения в нашем университете. Мне представляется, что это очень важно для того, чтобы будущий студент осознанно выбрал специальность, которая будет ему по душе. Меня зовут Милена Легеза. Я ученица 80-й школы. В этом году я хочу поступить в Одесский национальный экономический университет. С детства я мечтала быть экономистом, поэтому сегодня я сдавала пробное ЗНО в нашем университете. И мечта моей жизни поступить в этот университет и стать профессиональным экономистом. Одесский национальный экономический университет – это высшее учебное заведение четвертого уровня аккредитации. Наш вуз входит в десятку профильных лучших вузов Украины. Не секрет, что сейчас многие вузы открывают экономические специальности, но наше конкурентное преимущество, что у нас широкопрофильный вуз. В настоящем у нас на бакалаврате 13 направлений подготовки, в магистратуре их 15. Специальности, которые получают студенты нашего вуза, сегодня популярны и востребованы. Экономическая теория, экономическая кибернетика, международная экономика, финансы и кредит, банковское дело, учет и аудит, экономика предприятия, маркетинг, управление персоналом и экономика труда, прикладная статистика, экспертиза товаров и услуг, менеджмент организации и администрирования, менеджмент инновационной деятельности, туризм отельно-ресторанное дело, управление финансово-экономической безопасности. Мы уже сегодня думаем над тем, куда через пять лет пойдет работать наш выпускник. Меня зовут Катя, я навчаюсь в Витчийской гимназии номер один. Я завжди мріяла бути экономистом, у меня закончилась школ... це університет і двоюродна сестра, тому я вибираю факультет економічної кібернетики, адже ІТ-технології зараз дуже поширені і це, на мій погляд, дуже цікава професія. Для багатьох випускників школ цей рік знаковий, тому що вони повинні вибрати собі професію на всю розумність життя. Ті з них, хто вирішив зв'язати свою судьбу з економікою, є пряма дорога в наш Одесский национальный экономический университет, потому что наш университет обладает конкурентными преимуществами по сравнению с другими вузами экономического профиля, обладает традициями давними. И те ребята, которые поступят к нам, станут классными специалистами, которые будут востребованы не только в нашей родной Украине, но и за рубежом. Мы хотим прежде всего познакомить наших будущих студентов с теми специальностями, по которым готовятся специалисты в нашем университете, об особенностях обучения, о специфике обучения в современных условиях, о возможности получения различных грантов в параллельном обучении в других университетах Европы прежде всего. Ведь наш университет имеет очень много международных программ, по которым студенты нашего университета обучаются в других университетах Европы и получают два диплома. Это диплом нашего университета, диплом Германии, Франции, Англии, Испании. И мне очень важно, чтобы студенты знали, что у них представ... им предоставлена такая возможность, и они смогут учиться в других университетах параллельно и в нашем университете. Приятно отметить, что Одесский национальный экономический университет стал базовым научным центром, в котором разрабатываются программы и проекты социально-экономического развития нашего региона и юга Украины в целом. Мы готовим студентов к успеху в учебе, карьере и жизни. В нашем вузе ведется подготовка по различным формам обучения. Дневная форма, вечерняя форма и заочная форма обучения. Несмотря на то, что заочная форма обучения, казалось бы, не особо перспективна, по мнению некоторых абитуриентов, я хотел бы сказать, что независимо от этого у нас ежегодно высокий конкурс на заочную форму обучения по самым разным причинам. Дело в том, что наше заочное отделение имеет традиции, и эти традиции известны как в регионе, так и на Украине, в том плане, что мы имеем свои преимущества. И самое, пожалуй, наиболее важное преимущество ⁇ то, что мы являемся подразделением Одесского Национального экономического университета. Это вуз с более чем 90-летней историей, и поэтому, являясь подразделением этого университета, мы все те традиции, которые есть в университете, также стараемся соблюсти. У нас ведется подготовка по всем практически важнейшим экономическим направлениям, которые существуют в высшей школе. Все те предметы, которые читаются на заочном отделении, читаются и на стационаре. Есть и другие преимущества, но я хотел бы обратить внимание еще на то, что мы принимаем в университет ребят, которые получили младшего специалиста в техникумах, в колледжах, и принимаем их на третий курс. Становясь студентами нашими, эти ребята получат бакалавры и в дальнейшем смогут получить степень магистра на заочном отделении. И, вы знаете, очень многие вузы 2 третьего уровня аккредитации, их выпускники, младшие специалисты приходят к нам и довольны качеством учения и теми результатами, которые они получают после окончания, получив степень бакалавра в дальнейшем магистра. Поэтому мы вас всех приглашаем к себе, желаем вам успехов в познании экономических знаний и надеемся увидеть вас в стенах нашего университета. У нас созданы все условия для личностного формирования будущего экономиста. Университет поддерживает студентов в спортивных, научных и творческих начинаниях. В нашем университете очень интересная жизнь студенческая, очень много студентов принимает участие в художественной самодеятельности, есть спортивный оздоровительный лагерь. Мне представляется, что студенты смогут раскрыть все свои таланты, все, развить все свои лучшие качества, обучаясь в нашем университете.